Усим доброго дня, Харьковская область, ну в общем-то пока пчелки там занимаются на подсолнухе, пока есть час, там бо, вощину раскидал, там позавчера был принос 2,7 кг. не знаю, что там, может больше, может меньше, э, пару дней надо позаниматься машиной. Короче, говорю, вся, ну, не вся подвеска, а как выяснилось, полиз сюда под низ. Тут, значит, вот такие вот стоечки стоять Вертикальные стойки стабилизатор, ну, стабилизатора тяга поперечно стоит. И крепится вот тут вот вторым. Один болт крепится до тяги, до поперечной, до стабилизатора. А другой крепится до амортизатора. Ну и, короче, один шатал машину залез на колесо и, и тут стук сразу проявился, что оно отдает по всей ходовке, по всей машине. Ну, это вынял. Ну, значит, если... Ну, тут все еще родные стоит, заводские, оно тут еще ни хера не менялось. Значит, что? Аккуратненько разбираем, снимаем пыльнички. Там. Вот. Пыльники, гаечки, значит тут вот это сначала снимается вот эта пружинка аккуратненько чтобы не проштрякнуть э, сам пыльник потом снимается пыльник ну что я уже я то уже всю сторону сделал потому что э, берется ну тут получается что капралон стоит внутри там он белый он видно и дело в том что вот все такие вот такие стан потому что смазки тут ну Практично немає зовсім. Виробник спеціально це робить, щоб швидше виходило з ладу. Зараз максимально почистю, потім возьму графітну смазку. Шрузовську вона великі нагрузки видержує. Розогрію, наберу в шприц і о, тут, о, тут о, ці місця. Сейчас покажу. Вот. Вот с этой иголочкой шприца сюда надо будет так вставлять и шприцовать хорошо, побольше, чтобы туда хорошо зашло, чтобы повылазило. Вот тут горка была, такая невеличка. Ну, чтобы закрыла все. Я кажу, кашу маслом не спортишь. И тут я тоже думаю, оно не будет мешать. Потом назад одевается пыльник, ставится пружинка та, чтобы пыльник держит вот у этом месте. И тут точно так же. Надо будет все еще вычистить. Потом прогнать резьбы. Почистить, прогнать резьбы. С той стороны тут этот стоит. Звездочка. яка тут 30 короче, ставить. тридцатка, да. Т30. Чтобы придерживать, когда выкручиваешь. И значит, что надо сделать. Тут шар в основном не изнашивается. Изнашивается капролон. Ну, я подобрал в наборе тут ударные головки. Одну, короче, вот так одеваем, чтобы... Давайте на этом церевнише стоит. Ось. Одну вот а так одеваем. А отсюда одеваем сюда, подбираем. Тут у меня на 19. Как раз подходы. Чтоб... или у кого мощные теса есть столярные, или же эти самые или пресс у кого есть вообще отлично и ставишь у пресс и зажимаешь и надо смысл в том что тут то упирается в обойму а тут вот частину воно вот эту частину заднюю воно задавливает и вот ну, цей капролон упирается четко в этот в палец и шаровый палец и все а тоже я открутил тут Вану, короче, телепалося. Ну, капец. И машина вроде прошла. Ну, все вон еще все это. Амортизаторы все. Еще 200 тысяч нема. На машине 100, там, что-то... 189. Ну, короче, 190, грубо говоря. Вот. Ну, покупать смысла нема. Пока сделаем. Тысяч, я думаю, на 20 хватит. А там будет видно. Вот. Все телепалось. А теперь вот, зажал бачите, еле-еле ходы. Я думаю, еще походы, потому что вот, а цей еще сильнее зажал. Ну, цей как раз был вообще телепался, как сопля. И он уже отдавал. А сейчас, ну, а так подивился, соленблоки, в принципе, нормальные. И эти, и все. Ну, еще на вот эти вот резинки в натяги поменять. Ну, тут же ж да, он уже прослабленный, Но тут же шляпа, он винный разборный получается. Его надо от подрамника откручивать. И он вообще меняется целиком с вот этой тягой. Вот. Потому что вин из двух частей сделанный. И там, короче, с той стороны болта, с той стороны, он из завода ИД, Вот это вот обойма верхняя, она заварена. И ты и так, она не снимается. Ну, там надо, короче, поработать болгарочкой и трохи этим самым сверлом. Болту и высверливаются, ставятся другие, и она потом разборная стоит. И как раз туда покупаются саленблоки, вот си, резинки новые. Сзади там проще, сзади он разборный, туда вставил, обжал, а тут же он круглый. И, ну, линферд, дуже дорогие вони Ну, как дуже? вони то нормальная цена, это це у нас зарплаты маленькие просто в Украине. А так там, в принципе, что? Для немчуры это це нормальная цена. Ну, можно купить БЦ ГУМа. Прекрасно делают они. И там получается износ идет уже на самом э, на самой тяге она изнашивается, вытирается, потому что сзади я уже менял, эти резинки, да. А БЦ Гума хитро сделала. Они, значит, трошечки размер внутренний уменьшенный, и оно с натягом залазит туда, и потому что если уже износ великий, даже поставить фирменные, они будут сразу и катить. А эти ходят нормально. Стоят они разову 10 дешевше, чем Ленфердер, и ходят они однаково. Ну, если они пройдут там 30-40 тысяч, то и це хорошо. Может даже и меньше пройдет. Ну, видит так как я езжу, у меня на пасеку с пасеки там от замены масла до замены масла три года прохода, то, Ой, короче, два, два, раза масло поменять и це... можно менять эти резинки по новой це пройдет сколько лет, что так что тут такая ситуация. Теперь, короче, собираемся на место. Хорошо промазываем, еще раз повторюсь. Я буду, там или сыня, вот эта смазка можно, ну или литол, у кого есть. Так его то не напрыс... ну, туда не запрессуешь, туда богато. Разогреваем иголкой шпруца. задавливаем побольше его туда. Все одеваем назад, ставим на место и не будет оно говорю, катить. Ну и так вот все четыре ту сторону я уже сделал сейчас сделаю всю и потом полезу сзади так что то такая ситуация кто не хочет платить больше и кому-то платить так что робить сами и будет вам счастье я уже показывал там разбирал тогда этот самый это штатив анимации в руке держу ГРМ ремень менял, пришел. <laughs> ремень купил, короче, с роликом и, и с помпой 8 тысяч. И замена 7. Ну так пришлось. Да что пришлось. Что у нас руки из жопы растут. Разобрал. В 10 утра разобрал. Где-то часов у 7 вечера уже завился, залил. Тут не столько <laughs> менять было ГРМ, как э, пока все разберешь, там же под капотом шляпа полна. Там разбирать надо, там все разные болты там надо руки, чтобы в трех местах сломаны были тогда там лег ну более-менее до а я к цены каждый день робишь. так что оно, и так все просто набор нормальный все подходы и поменял метки были смещены ремень растянутый ну он прошел 100 187 тысяч прошел ремень с завода я даже больше там ну да так. короче я поменял и метки совместы, все как положено. Расход сразу на литру меньше стал. Двигатель стал тише работать. Ну, что? Ну, самое главное. Как-то приемистее, мягче стало, приятнее ехать. Даже как-то аж... Так что такая ситуация. У кого кто хоть что-то соображает, робить все своими руками и будет вам счастье. Все, что можно сделать, надо робить самому потому что у меня, я уже сказал, знакомому, делали двигатель. Кажет, да, мне поменяли там и полностью комплект, комплект, ГРМ поменяли, ремень ГРМ, а там еще что-то там, двигатель там, уже на 180 тысяч попал. И все, и все никак не сделать. Я ему сразу сказал, у тебя датчик расходомера воздуха выделывается, потому турбина то робе, то не робе, вот оно так и есть. А он капиталку двигателя, турбина, туда-сюда, и в итоге оказался датчик. Ну, и каже, ремень поменял. Я говорю, а как тебе могли ремень на Фиате поменять, если в тебе цепь стоит? Что ты мне рассказываешь? Я говорю, ну дивись, я, говорю, я тебе в интернете сейчас находю твой двигатель, и в тебе стоит цеп А ему ремень меняли. Содрали деньги, никто туда не лазил. Так что, вот такая фигня, ребята. Робим все сами, чтобы было надежно и хорошо ездило и, соответственно, экономим гроши. Можно месяц не работать. Вот это все поменять, обидится как месячная зарплата. Так что вот такие справы. Все. Всем пока. что будем еще что-то интересное. Сниму, покажу.